я на самом деле считаю, что это действительно напор. Это давление, которое мы как бы начали чувствовать вот буквально несколько дней назад, которое на всех фронтах на нас оказывается. И наш правый сектор в данный момент находится в состоянии, он и находился в состоянии войны. Но сейчас он как бы мобилизируемся и еще сильнее как бы действительно мы чувствуем это давление. Но я хочу сказать, что в Кременчуге я гарантирую, что ни один из моих бойцов, который находится у меня, этим не занимается, как бы. Мы не имеем права требовать у людей документы, это как бы однозначно. На каком основании мы это будем делать? Нет, не, у нас нет юридической базы никому подходить и требовать документы. Мы можем, мы сейчас боремся, на самом деле, больше с коррупцией с теми регионалами, которые остались у власти, пытаемся их сносить. И это у нас получается достаточно успешно. Мы по Кременчугу как бы практически все одиозные фигуры, которые были раньше, они ушли. Значит, в какой-то момент, когда я почувствовал, что мной начинают манипулировать, не отвечают на мои вопросы прямые по поводу финансирования Майдана и куда как бы делись людские деньги которые бабушки и дедушки приносили на поддержку Майдана, но мне не начали отвечать на эти вопросы. Когда я почувствовал, что мной э, начинают манипулировать в одну сторону, что навязывают каких-то фигур, которых я никогда в жизни не видел, но хотят, чтобы я за них выводил своих людей и люди как бы должны митинговать за них, там делать какие-то силовые акции, я сказал, что этого не будет, как бы и э, начал искать помещение. Просто нанял риэлтора, который показал мне несколько помещений. Одно из помещений это было бывшее помещение партии регионов, я от него сразу отказался. Второе помещение было очень маленьким. Третье помещение не показали. Я пришел, его осмотрел, как бы, да, это действительно там, часть садика. Я не знал, чья она. Я говорил, я готов подписывать документы, что мы делаем. Мне сказали, вот поехали по этому адресу. Завели в управление как бы, дурмашины. Поднялся на второй этаж, подписал документы, оплатил в кассу, взял чек, Лично под себя. Никто не понимал, что ну кто я и что. Я ну, как бы не представлялся. Я был как гражданин Украины, и документы на меня подписаны как на гражданина Украины, как на частное лицо. И я заехал в это помещение, как бы и там нахожусь. У меня есть чеки о том, что я заплатил, как бы договор официальный. Я заплатил. Пример э, одной из лиц, это э, как бы господин круг, который очень долго работал как бы, в газете Панорама и. Мы посчитали себя невозможным за него голосовать и а поддерживать он куда его. Куда хотел? Его хотели вот в заводской район или на голову, или на помощника, или, или на, ну, на угу. заместителя. Харченко э, на ради Майдана убеждал нас, что мы должны прийти, стоять со щитами, хлопать по ним, э, пугая тем самым депутатов, для того, чтобы они приняли то решение, которое он пытался навязать нам. Я сказал, что мы будем стоять до того момента, пока господин Коваленко напишет заявление депутаты примут его отставку, и мы после этого идем. Мы так и сделали. Дальше, на, дальше депутаты сами выбирали, за кого им голосовать и кто им нужен. Кого. Мы господин Коваленко по автозаводу, господин э, второй Коваленко по Крюковскому, мы с ним лично беседовали, как бы он принял наши условия. Значит, я думаю, что все-таки господин Ивко нас выслушает нашу как бы, пропозицию. Ну вот, такие у нас. Это как бы ставленники партии регионов они работали с прошлой властью и этого нам ну, достаточно для того чтобы просить их как бы покинуть свои места это те основы те столбы прошлой власти которых мы как бы в киеве попытались убрать и здесь мы тоже это продолжаем делать мы готовы. Ну, на самом деле, я даже специально тех людей, которые ко мне приходят и просят, порекомендуй мне или попроси, за... ну, я хороший человек, и поставь меня на какое-то место, или как бы, ну, то я говорю, нет, ребята, давайте мы сейчас всех сначала уберем, как бы мы проконтролируем и будем, тех, которые новые пришли контролировать, я даже не готов никого как бы рекомендовать сейчас. Я этим как бы не занимался, и кадровый вопрос для нас очень остро сейчас стоит, особенно в преддверии выборов. Выборов uh -huh. как бы ну, о, по городу Кременчугу у меня нет информации о том, что было давление лично на активистов правого сектора. Uh -huh. Это было в Полтаве. И как бы да, ситуация развивалась в нескольких направлениях Полтавской области. Это был Лохвица, где нашу группу ребят, которые сейчас поехали на ГТС, как бы контролировать. ГТС это газотранспортная да, система. Да, по Лохвице потом керівника штаба правый сектор Восток, Илью Киву, был задержан, и мы были задержаны семь человек, которые находились в Ну, были какие-то там, можно назвать, хлопки или удары там по лицу, по... Ну, следов не осталось, как бы профессионально били. Это милиция или это УБОС? Это был УБОС. Я, ну, я как потом разобрался, это был УБОС, но изначально это были люди в, в масках, и в черной одежде, все, и с автоматами, и с пистолетами, как бы все. Это была как бы туча, которая забежала в номер, начала все разбрасывать, людей там давили, прижимали к полу, не давали ни встать, ни сесть, как бы, ну, не спокойно дышать, не, не позвонить по телефону родителям успокоить, потому что, ну, все как бы волнуются, у всех есть жены, дети, родители, которым надо перезвонить, сказать, у меня все хорошо, да, как бы люди многие привыкли к тому, что утром дети им звонят и рассказывают, что у нас все хорошо, мы вам перезвоним. Ну, представьте наше состояние и состояние наших родителей, когда мы только в 4 вечера начали брать телефоны. Особенно то, то состояние моих друзей, который ну, мой личный телефон является штабным по Полтавской области, на который там постоянно идут там, в час там, 200 звонков, например. И за 6 часов пропущенных там была куча звонков, там, и достаточно много людей собралось, и вечером... Не вечером, уже после обеда Полтавский бост был полностью закрыт для въезда и проезда все приехали и хотели увидеть, что происходит, что с нами произошло и почему я не отвечаю. Ну, штабной телефон правого сектора Полтавской области не отвечает на, на звонки. Уже в интернете было 400 репостов на ну, откликов на сообщение о том что мы задержаны я думаю что не было бы меня была бы другая совершенно картинка ну так получилось вы знаете что в последнее время российские каналы достаточно одиозно я бы сказал или односторонне как бы высветливать наши, ну, наши наши события и ну что сказать. Но ну, вот такая ситуация произошла, нам не давали в течение долгого времени ответов на наши вопросы. Наш голос никто не слышал. Людей, именно, которые приехали, воевали на Майдане, мы хотели спросить, почему на нас списаны огромные суммы денег, которые мы даже не видели и не получали. В ответ на что нас начали оскорблять, специально выводить на конфликт. Если у вас есть как бы доступ к полному видео, то вы понимаете, что нас начали обзывать скотинами, тем, что мы никогда не были на Майдане, что мы получили какие-то травмы, чуть ли не сами себе дома нанесли какие-то там порезы и потом приехали и рассказали, что мы, что мы это как бы ну вообще не являемся да? участниками Скорее. для того чтобы, но есть в Западной Украине значит такая фраза свой до свого по своей как бы ну вот одна из этих причин потом как бы все-таки наша идея мы украинцы мы я люблю Украину, я хочу чтобы Украина процветала, я хочу чтобы украинцы чувствовали себя дома на своей земле. Я хочу, чтобы нас уважали во всем мире, как, как нацию. Как бы. вот, ну, цель, как правильно сказать, я не знаю, цель, чтобы украинцы жили хорошо, как бы, чтобы не было коррупции, чтобы люди чувствовали себя свободно. Как бы. Нет, мы готовы. Он на последнем съезде, это он был как бы закрытый, потому что достаточно много было людей, которые не хотели себя показывать, визуализировать себя для других. Одна из его фраз была, ребята, если вы увидите, что я где-то когда-то нарушил слово данное вам, что я поступил нечестно, или заподозрите меня в чем-то нехорошем, я разрешаю вам пристрелить меня как бешеную собаку. Это была его фраза. У физического я вижу, как бы все равно, взращивание кадров. Мне очень нравятся те ребята, которые... В чем которые... это заключается, если можно? Взращивание. Да. Ну это воспитание, это обучение людей, это подготовка кадрового состава, потому что мы действительно, как партия молодая и э, буквально там созданная там на днях, но проверенная там трехмесячными боями на Майдане, мы для себя выбрали группу людей, которая не за деньги, не за, не за что, а просто за саму идею, за саму идею. Украины за правду э, ложила там свои головы, которая могла просто за слово там Украина идти вперед с бутылкой бензина или там с палкой или с камнем под оружие умирать. Э, это, это те люди, которые, которые не будут брать деньги. Если у меня на, на глазах убивали людей и кровь товарищей лилась на меня, как я могу э, там за 100 долларов или за 200 как бы где-то воспользоваться какой-то ситуацией. Я, я не, не, ну, как бы, мне это не надо. Я уверен в том, что те люди, которые с нами прошли эти боевые э, испытания, у которых погибли друзья, они, они будут очень, очень как бы честными. Значит, я готов сажать деревья. Почему? Мы э, воюем. У нас есть как политическое направление, так и, и силовое. Э, организация состоит из нескольких как бы структур, которые между собой взаимодействуют и работают как бы на благо Украины. Если Например, почему я, сидя вчера 6 часов в Убозе, Полтавском, я был очень удивлен, что вокруг нас находится около 40 человек в нашем здании, убозовцев, которые смотрят на нас. Я говорю, ребята, что вы здесь делаете? У вас Вы получаете зарплату, у вас тут 40 человек, вы меня охраняете, наш семерых 40 человек. У вас нет задач? Давайте я вам покажу, где игровые автоматы нелегальные, где находится там квартиры, где варят наркотики. Почему вы этим не занимаетесь? Почему вы меня, как политика, ну, условно говоря, какого-то там масштаба там полтавского, почему вы стоите и меня охраняете? Что, что вам, ну, как бы, у вас нечем заниматься? Вот. Они говорят, так нам дали команду. Я говорю, ну, а в чем, в чем задача, как бы, ваша, как структуры? Вот я хочу, чтобы... Те люди, которые будут со мной, занимались делом, они а политическими преследованиями. Если будет надобность милиции помогать ГТС охранять, не милиция, а Альфа-Щиту. Это структура, созданная при партии регионов, и это структура за последние ну, короткий промежуток времени, который я был рядом, смотрел за их как бы, выездами и проездами, здесь находится большая труба, где идет постоянно по газ и газовый конденсат. Значит, люди, у них ряд машин стоит, несколько там, десятков человек находится. Они ни разу никуда не выехали. Они сидят просто на закрытой территории, не выезжают. Говорят, а почему вы не, не, не проводите инспекцию? Почему вы никуда не выезжаете? В чем задача? Почему мы вам платим деньги, а трубу никто не охраняет? Они говорят, а нам нет команды. Я говорю, как нет команды? Ну, вы же за что-то получаете. Они не выезжают, они просто находятся на территории. А на трубе, ну, каждые там несколько сот метров находятся врезки, трубы, шланги, машины постоянно ездят. Они этим никто не занимается. Я понимаю, что, ну, это достояние народа. И люди, которых мы сейчас туда поставили, я надеюсь, что все-таки изменят эту ситуацию в корне. Потому что правоохранительные органы сейчас ну не, не берут на некоторые как бы моменты они закрывают глаза почему наркопритоны все знают про эти наркопритоны я думаю что каждый из вас может рассказать что вот в том доме мы знаем что собирается наркоманы, или а вот там играют там игровые автоматы и так же самое в офисском районе мне каждый житель приходит и говорит ребята смотрите вот тут бензовоз вот он ночью ездит и что-то где-то от, ну откачивает Почему правоохранительные органы этими вопросами не занимаются? Я а говорю, раз... мы обязательно уберем, но скорее всего, что это будут игровые автоматы и наркопритоны в данный момент. А метлы и совки мы попробуем оставить или младшему поколению, которые как бы, или старшему, как бы. А в данный момент ребята, которые готовы к более радикальным действиям, будут заниматься более радикальными действиями. Потому что не бабушку попросить зайти в наркопритон ни молодого ни ребенка там 15-летнего мы как бы ну, не можем себе позволить просто указать зайдя в какое-то место э, милиции что здесь находится вызвал милицию милиции вы будете указывать? Да. да мы придем ну я думаю для себя вижу как это происходит в Украине что заходят люди под видом покупки или чего-то просто заходят внутрь вызывают вызывает милицию СБУ все все органы возможные которые ну способны плюс вас как журналистов показывают, что здесь происходит. И я надеюсь, что совместными усилиями этот, в этом месте очаг мы будем тушить. Как бы. Так же самое и с игровыми автоматами. Мы готовы приглашать и вас, и милицию на эти все показательные акции, которые будут проводиться. Я да. понял, а мы все, это, все эти моменты будем очень строго проверять и использовать. Это не просто звонок и приезжайте в это место, потому что я знаю, это будет с нескольких источников, плюс личное как бы, убеждение этого всего, плюс ну, как бы, это целая работа, которой мы сейчас занимаемся.